Заражают. Сейчас я уже иду домой. Да, сейчас примерно 2 часа. Я еще только иду домой. Мне, наверное, плохо слышно, потому что сейчас на улице машины ездят. У меня все улице. Одни старые люди пьются. И тут идут одни старые люди. И каятся мне. Я купила все фреш-бар. Такой со смородиной. Да, с красный черный с розовой. Вот. Да, на ну, Я, я попал в пятерочки возле домино. Вообще она стоит 32 рублей. А почему то сейчас всего лишь 17 с чем. То 17 копейки. 17,8, вообще-то 18, 17, короче. Вот. У меня внук по улице, я, наверное, внушу, его на пройти по дороге, Это пешеходной. Я пришла, нафига лицо, ну, это было очевидно. Я почти подошла, там магазин «Девятка», продукт там был, я проходила на улицу. На другой стороне улицы он. Вот. Ты там кешечка сзади. Да. Ветер дует. А вот он и губернский. Ну все, пока. Я дистанция, потому что я жвачку жил, вот такой. Бабл. Бег бабл. Если я пробую как Нет, такой, сахарный вату. Да, такой же кот, такой жвачку. Пусть. Да. Гульбенок сзади плачет, видите там. Все на Меня смотрит. Вот. Сейчас я еду уже домой. Сейчас 20.58. Я уже приехала домой, сейчас буду за нос перечитывать, повторять уроки. И на этом четверг заканчивается. Всем пока. До завтра.